Андрей, скажи, что Привет. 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 Я я у меня такой кнопочный, потому что во время, когда стреляли первые секунды войны, у меня телефон разбило. И этим телефоном выбило даже половина зубов. Очень тяжело мне, честно, потому что я же уже ранена, я была в голове, и кругом там. Мне тяжело, но я стараюсь. Ну, как телеграмму давать телеграмму. Мальчики очень даже красиво и внятно рассказывает нам. Но надо хорошую память, конечно, иметь. Вы можете Нет. сделать видеозвонок. И общительный. Хочется, ж, конечно, с друзьями, с родными. Вот. Кто позвонит, хочется ответить надеюсь что куплю свой телефон и буду общаться а сейчас пока кнопочный но кнопочный мне удобный из-за чего что рука у меня маленькая и мне телефон просто удобный вот а вот это большой телефон я тут сумочку взяла в карманчик а вот это для меня потому что пальцы тоже раненые. и мне тяжело вот зажимать руки а так все будем жить Ми почали цю активність із весни минулого року. Це було три сесії в населених пунктах деокупованих Харківської області. По 10 людей було три групи із роздачою смартфонів. Це було в Чкаловському, в Граковому. Ми спробували цю активність. Ми побачили, що ця активність дуже ефективна. Вона дуже користується попитом серед нашого населення. На цей рік в нас передбачено 170. 50 смартфонів на видачу перед початком. Ми обговорюємо, що їм цікаво. Можливо, з месенджерами так виходить, що група вже знайома, тому там ми більше присвячуємо часу, можливо, інтернет-банкінгам або якимось додаткам нової пошти чи сайтам, як можна замовити таблетки для прикладу в аптеці. А загалом це три дні по пару годин в день. Мені тут дуже подобається, очень теж і люди хороші. Надеемся, что мы будем жить дружно и в мире, и будет у нас победа.